Вот они. Это вторая армия России. Десант невозможен, вертолет собьют. Про самолет вообще не говорю. Десант на броне невозможен, поскольку танки и бронетранспортеры тоже гибнут очень быстро. И тут возникает вопрос, уж не под землей ли нам пройти. Будет очень интересно посмотреть, сколько народ дал фронту на Украине и в России. Помимо государства, помимо ВПК, помимо всего. У меня такое подозрение, что это прям существенная сумма. Привет, вы снова на канале Ширяев и Ширяев. Снова здесь я, журналист Евгений Ширяев, и мой отец, военный обозреватель Валерий Ширяев. Мы обсуждаем последние события. Здравствуйте. Как всегда, я тоже рад вас приветствовать на нашем канале. Начнем, как обычно, да? На этой неделе, если основываться на данных Министерства обороны России, не было взято ни одного населенного пункта в Донецкой области, в ДНР. Вместо этого 3 населенных пункта взяты в Днепропетровской области. Это Новопетровская, Сосновка и Новониколаевка. А также 1 населенный пункт в Запорожской области. Это Ольговская. Значит, по тому, что в Донецкой области вот такая ситуация напряженная, мы уже говорили. Там прямо сшиблись 2 огромные силы, идет почти практически равная борьба на сегодняшний день, хотя инициатива российской армии, там, несомненно, по количеству наступательных действий, но тем не менее баланс установился, Украина сосредоточила там все, что могла, вот прям реально. А вот все, что ты сейчас название перечислил, населенных пунктов, они все относятся к зоне ответственности группировки войск Восток и Днепр. Днепр, понятно, это Запорожская область, которая выходит на берег Днепра, их зона, там войска Теплинского продвигаются через Степногорск. Это городок, через который необходимо развивать наступление на Запорожье, столицу Запорожской области. Да? И частично бои идут в южных кварталах, и одновременно войска Теплинского обходят его с запада прямо по берегу Днепра, узкой полосой такой. Надо сказать, что им удалось захватить квартал высотных домов, и это очень важно. В дальнейшем я обязательно к этому вернусь. Высоты, плато, возвышенность и так далее, их роль специальная военная операция. Просто здесь констатируем. И да, это уверенное продвижение, оно идет, несмотря на все усилия украинской стороны, на все сопротивление. Ровно то же самое можно сказать о группировке войск Восток, которая прямо как она идет, там богатыря строго с востока и на запад. И идет, постоянно занимая все новые населенные пункты. Мы в прошлый раз рассуждали, как мы вообще можем верифицировать заявления сторон, что там занято, что не занято, чему можно верить, а о чем командование, может быть, и само толком не знает, о чем говорит. Так динамично ситуация меняется. И эта диффузия, где войска проникают друг в друга, все путает. И плюс ко всему еще гигантская эта проблема серой зоны, где вообще трудно установить истинность события. Но есть такие косвенные признаки, по которым мы, тем не менее, можем судить, что происходит. Например, мы перечисляем постоянно занятые населенные пункты, которые у группировки войск Восток все отходит в тыл, она продвигает. Это первое. Второе. Сырский снял с должности 2 командиров корпусов, 17 и 19. 17-й корпус на прошлой неделе. 17-й корпус противостоит Теплинскому у Степногорска, и 20-й корпус противостоит войскам группировки «Восток» в их продвижении в сторону населенного пункта Петровское. То есть есть Покровское. Есть Покровск, крупный город, о котором мы будем говорить. А Покровское – это, если смотреть его состояние до начала боевых действий, поселок городского типа. Но он важный. Слушай, это на самом деле вообще очень такая мощная путаница может возникнуть, потому что
Ну, некоторые населенные пункты, они же как раз-таки называются ОЕ, а иногда их сокращают и называют один и тот же населенный пункт и ОЕ, и просто кратко. Ну, вот, например, тот Петровск, ты оговорился, в Ярославской области, который рядом с деревней, в которой я детство провел, там Петровск, мы всегда называли Петровск. Но на самом деле, когда ты заезжаешь, он называется Петровское. Да. Вот это все, что мы с тобой можем сделать, это постоянно оговаривать такие вещи и напоминать, читать. Другого выхода просто нет, да. Действительно. И вот Покровское, Днепропетровской области, которая находится, это такой цель, куда движутся с востока на запад войска группировки войск Восток. И там тоже сняли командира корпуса. Чем это занятно для всех, да? Это первые снятые командиры корпусов по завершении корпусной реформы. Вот прошла корпусная реформа на Украине, мы об этом говорили. Теперь за каждым корпусом свой участок закреплен. Это уже не какая-то там сборная солянка, командование какие-то стратегические, оперативные и так далее. А прям вот твой участок, вот ты отвечаешь. И вот 2 первых командующих сняты Сырским. Ну, понятно, что они их сняли за какие-то, в связи с какими-то неудачами, да. И мы видим, где. Напротив Теплинского в Степногорске и у Покровского. Ну, назовем и фамилию генерала, который движется в ту сторону. Это Иванаев, генерал-полковник, командующий группировкой войск «Восток». Надо сказать, что группировка эта достаточно ограничена по своим ресурсам, между прочим. И у нее большая зона ответственности, довольно большая, ей нарезана. Ну уж точно совершенно она не накачана так потенциалом, как вот группировка войск «Центр», там в районе Покровска, да, где прямо все сошло сейчас, да. И тем не менее, она продвигает настолько последовательно динамичное движение на запад, что вот такие результаты. Мы точно знаем, что противник оценил действия этих полководцев тем, что снял с должности своих собственных командиров корпусов. А что здесь может произойти? Видишь ли, вот эта группировка «Восток» движется вот на Покровское, а дальше там Запорожье. Но как только, если она вот выйдет на уровень Покровского, строго к югу, вот прямо на 90 градусов, хлоп, разворачиваешься, окажется центр местной Гуляй-Поле. Вот это прям настоящая украинская фортеца. Его готовили к обороне, там все подготовлено, там войска, ну, прям вот крупный, серьезный пункт обороны ВСУ. А с юга, еще южнее этого Гуляй-Поля, противостоят ей войска Теплинского, группировки войск Днепр. И она окажется между 2 группировками, которые могут встречным движением просто двигаться с севера и с юга на Гуляй-Поле. А Гуляй-Поле – это действительно очень важное место для всех, и для российской армии, тем более для украинской. Она вообще-то и в истории нашей военной такая местечко не последняя. Это центр действия батьки Махно. Человек, который один из первых понял важность быстрого маневра огнем, тогда это были пулеметы «Максим», установил их на тачанки знаменитые, и эти тачанки там носились по всей степи, давали ему преимущество, так сказать, важное в мобильной войне. Он первый, так сказать, такую мобильную войну, классическую гражданской войны продемонстрировал. Очень интересный момент. Поэтому, ну, такой очаг украинского то ли вольности, то ли бандитизма. Непонятно. Вот. Умер он-то во Франции, на самом деле, эмигрировал. Как ты говоришь, самое главное по-прежнему Покровск. Да. По численности они приблизительно сравнялись, обе группировки. Сейчас туда попали еще и дополнительно российская морская пехота, переброшенная с других участков. И все внимание всех комментаторов, конечно, приковано к тому самому месту этого прорыва, которому уже месяц как, на Золотой колодец, да, Кучеров Яр, где войска находятся в состоянии слоеного пирога, и часть 2 бригад российских, сражаются в оперативном окружении.
Сейчас все сосредоточено на этом участке. Кто там вот сейчас одержит победу, тот не только моральное преимущество получит, да, но и реально оперативное преимущество. Кстати говоря, все, что происходит сейчас между войсками Иванаева и Теплинского на юге, это тоже уже оперативное искусство, никакое там, это не тактика. И вот уже уж больше недели, там, да нет, больше, конечно, некоторые части российской армии сражаются в отрыве от своих войск, фактически в оперативном окружении, вот в этом, как я его назвал, сталагмите, да. Одновременно, уже больше месяца, украинские части точно так же сражаются южнее Колебан-Быкского водохранилища, совсем недалеко от этого места, и также точно их там заперли. Они налаживают, ну, не совсем удачно снабжение через водохранилище, 500 метров шириной, где-то от 350 до 500 метров. Они налаживают снабжение плотами, лодками, как могут, через воду. Ну и, конечно, дронами их снабжают вовсю. Дрон много не поднимает. Вот в этом его проблема. Можно много дронов запустить, да, но тем не менее большие тяжелые вещи они не транспортируют. Но это просто говорит о том, что, видимо, само понятие окружения претерпело какие-то серьезные изменения. Это уже совсем-совсем не то окружение. Вот прям классика – это какой-нибудь там завод «Азовсталь», где действительно все уже давным-давно фронт ушел, укатился на запад, а там еще украинские войска. Здесь вот в районе, где фронт проходит, все эти окружения я предлагаю называть оцеплениями. Ей-богу, вот настолько разреженная полоса, настолько разреженные войска, что, ну, это скорее цепи, чем вот линия фронта. Я думаю, что из-за этого и не особенно командующие России и Украины волнуются за судьбу своих войск. Такое окружение еще не означает гибели обязательно. Можно еще и выйти. Вот, я думаю, так. В новейшей истории есть уже с российской стороны 3 операции «Труба». Первая была в районе Авдеевки, потом знаменитая операция «Поток» в Судже, благодаря которой, собственно говоря, во многом и удалось отбить украинские войска из Курской области и окончательно. И вот сейчас в районе Купянска тоже по газовой трубе прошли российские войска. Это все проистекает из того, что мы только что обсуждали. То есть настолько опасно передвижение в небе, контролируемое полностью FPV-дронами, бойцы гибнут, даже когда такая разреженность. И из-за этого контроля встает вопрос, как попасть в тыл противнику. Десант невозможен, вертолет собьют. Про самолеты вообще не говорю. Десант на броне невозможен, поскольку танки и бронетранспортеры тоже гибнут очень быстро вместе с десантом прямо на борту. И тут возникает вопрос, уж не под землей ли нам пройти, потому что немалое количество бойцов местных, донецких, которые призваны, или добровольцы там оттуда пришли, они шахтеры. Им копать с руки, и они умеют это делать, и знают и любят, как говорится. Кроме того, есть профессионалы, это на командовании, руководители, офицеры инженерных войск России, которые тоже все об этом знают. И использование тоннелей, вот этих вот, которые выкапывают под землей навстречу противнику, оно не раз и не два уже было. И не в трубе даже люди шли, а просто вот выкапывали туннели под позиции противника, в городах особенно, но до 200 метров. Вот, все это довольно часто берется и давно уже все это на вооружение российской армии. Почему? Потому что российская армия постоянно находится в продвижении. Ну, не буду называть это опять-таки наступлением, как всегда, да, непрерывное продвижение. Тому, кто обороняется, туннели и трубы не нужны в сторону. Он на территории противника не идет. Это именно тактический прием наступления. Вот, но
Это связано с очень тяжелым трудом под землей копать, очень тяжелым. И с важнейшими правилами, которые надо соблюдать, иначе все рухнет. Это в первую очередь конспирация. То есть сама подготовка прохода по туннелю или трубе не должны об этом знать никто, потому что вот случайная утечка и все рухнуло. Противник узнал о том, все, закончили с этим проектом, он просто взорвет тебя вместе с твоим туннелем, с своей трубой, заполнит ее газами какими-нибудь. Поэтому, когда нашли вот эту дренажную трубу в Авдеевке, которая выходит в очень важный участок обороны в районе ресторана «Царская охота», в Авдеевке, вели работы таким образом, там сразу стало понятно, что не хватает воздуха и нужно делать, прорезать отверстие для забора кислорода, для забора внутрь трубы. Как вот эту работу механизмов, которые прорезают трубу, замаскировать. Начали одновременно вместе с этими работами включать работу артиллерии, артиллерийские обстрелы, авиационные обстрелы, бомбы бросали, чтобы только противник не услышал, что трубу-то сверлят изнутри, что, ну, чтобы воздух забирать, да. Потом там необходимо было создавать еще места отдыха и так далее. Она была замусорена и занесена илом. Это именно вот не газовая, это была дренажная труба, которая воду во время паводка отводила с дачных участков. Это все и на треть заполнено ледяной водой январь месяц. Начало января 24 года. То есть это все вручную вынимали, вот эти 2 километра там с лишним, да. Вытаскивали, готовили трубу к проходу. Ну, это нереально вот для нормального человека условия труда и все, значит, и усилия. Все это было сделано в условиях абсолютной секретности. И только потом, когда эту секретность удалось соблюсти, они вышли в тыл и накопились, неожиданный бросок. Да, действительно, это сыграло очень важную роль при занятии Авдеевки. В Судже уже немножко было по-другому, потому это была газовая труба, была опасность именно потому, что остатки газа там были, люди отравлялись, тогда использовали медикаменты там поддерживающие, и она была намного дольше, длиннее, эта труба в Судже, по ней надо было перемещаться, но там все-таки вот эта опасность расшифровки тоже существовала. Надо было накопиться на той стороне так, чтобы вооруженные силы Украины об этом не прочухали. Иначе все, конец. И это тоже удалось сделать. Но это одноразовая акция. Ты вышел в тыл противника. И она не сыграла, труба в Судже, такую роль, триггера, который все обрушил. Нет, но она сильно помогла. Это правда, так сказать. Она одновременно шел в штурм со всех сторон плацдарма. Но она действительно реально помогла. Но не так, как в Авдеевке. В Авдеевке это просто ключевой элемент было нападения. А здесь труба 3.0, с которой мы столкнулись, это труба, которая идет из российской зоны в российскую зону, но приближается к месту, уже границы города Купянска. То есть можно накапливаться незаметно, потихонечку на границе, и в город проходить небольшими группами и использовать эту трубу. Почему? Потому что это рокадная дорога вдоль границы твоего контроля, вдоль линии фронта, чуть сзади, которые тебе дают возможность безопасно двигаться. И в FPV-дрон тебя не бомбят. Вот в чем дело. Ты перебрасываешь, и раненых можешь оттуда перебрасывать с того участка куда-нибудь в госпиталь, все таким же точным способом, в обратную сторону. Но у нее есть очень серьезный недостаток вот такой схемы использования трубы. Это постоянная деятельность, непрерывная. Ее очень трудно, в отличие от первых 2 случаев, сохранить в тайне. Украина – это самая газифицированная республика в составе Советского Союза. То есть не Прибалтика и не Грузия, а вот Украина, она прям полностью набита вот этими трубами газовыми, магистральными. Они везде проходят. И соблазн их использовать в будущем, он будет оставаться, конечно. И так же, как коллекторы канализации в городах. Могу вспомнить по книжке Типельскирха «Вторая мировая война», когда часть войск вермахта отказалась выполнять приказ Паулюса сдаться. Паулюс в Сталинграде сдался, а Гитлер-то думал, что он будет продолжать борьбу.
Часть войск, выполнив приказ фюрера, осталась верна фюреру, а не командующему своему Паулюсу. И продолжал борьбу. Вот они продолжали борьбу до середины марта или даже до апреля, а он сдался в феврале, используя канализационные трубы, всякие водопроводные коллекторы, подвалы, которые переходят один в другой и так далее. То есть война под землей шла. Да, но таких технологий, как сейчас, как кто датчик движения, говорю, не было. Ну, а сейчас, просто к тому, по идее, кажется, что такие вещи можно уже было как бы наладить какой-то способ защиты, а все нормально. Но нет, подпольщики, партизаны, они все это использовали во многих странах, и в частности в Югославии, например. Но это именно вот такие диверсионные действия. А вот чтобы прямо вот во время военных действий, как вот сейчас, это только вот один пример я вспомнил: Сталинград. Все, больше я не помню. Но, может быть, они и были, не буду ничего говорить. Но сейчас вот конкретно вот с этой трубой 3.0 это все-таки не коммуникация, которая ведет стык к противнику. Теперь украинцы, после того, как все это расшифровалось, секретность утратилась, стало понятно, что вот она, эта дорога. Конечно, ее бомбят, и вход, и выход, и там есть объективно уязвимый участок. Труба пересекает речку Оскол. Мы не знаем, то есть под землей или она просто по дну проложена, скорее всего, по дну просто, да. Теоретически можно, конечно, сбросить с какого-то крупного беспилотника какую-нибудь магнитную мину, или какой-нибудь боеприпас, который вот строго на трубу ляжет, в воде, упадет и взорвется. Проделать хотя бы небольшую дыру, но ее затопит. Да. Вот это украинцы сейчас вот выдают информацию, что труба затоплена уже. Вот. Это может быть частью радиоигры. Значит, когда российская армия бомбила энергетику Украины в первые 2 года специальной военной операции, и так, что прям со спутника вся Украина черная была, даже это не было конца жалобам, бесконечным заявлениям со стороны, что все кончилось, мы никогда не выползем, мы никогда не сможем отремонтировать это, все, страна погибла и так далее, это ужас. Это все было целенаправленная дезинформация для российского командования, что вы нас убили, все, а на самом деле ничего подобного. Целые куски вот этих сетей отключались преднамеренно, чтобы продемонстрировать, что вы все убили, вы все попали, понимаешь? Вот это называется дезинформация. Вот, в принципе, это может быть просто обманом для украинцев, да, а на самом деле она действует. Это все мы узнаем, позже, наверное. Да. Но эпизод интересный. Еще раз подчеркнем, эта труба не в тыл противника. Это труба просто перебрасывать войска вдоль фронта. Прошли масштабные учения «Запад-2025», в которых совместные войска России и Белоруссии отрабатывали методы, защиты от вторжения некого врага. Понятно было, что это демонстрация возможностей в случае неядерного конфликта с НАТО. Да. Потому что Беларусь куда она выходит-то? На Польшу она выходит и Калининградская область. Не Калининградская область, а на Литву. Поэтому... если не ошибаюсь, в учениях Запад-2025 Калининградская область задействована. Да, задействована Калининградская область и 2 флота, Балтийский и Северный. На самом деле, как Путин и заявил, что 41 полигон на всей европейской части России и в Беларуси проводились учения, 247 там кораблей. Это такое масштабное очень действительно событие, но все равно это совсем не тот масштаб, который был Запад 2021. Там уже больше 200 тысяч было, это прямо накануне специальной военной операции. Здесь для другого они были необходимы. Но это, конечно, с моей точки зрения, сугубо Путин предъявил НАТО 2-ю армию. То есть, есть Украина, есть специальная военная операция, здесь сражаются контрактники,
Вот вся армия, думаете, российская? Нет. Вот есть еще военнослужащие срочной службы. Они служат в армии, они весной, осенью призываются, там по 80 тысяч, по 90, по 100, по 120, по 130 тысяч человек призываются. Они проходят годичную службу. Вот они. Это вторая армия России. Значит, очень много было скептических замечаний по поводу военнослужащих срочной службы, которые неожиданно оказались под ударом элитных украинских соединений, которые входили в Курскую область. Да, и срочники просто растерялись. Но, в принципе, вот показано, вот они, пожалуйста, воюют, они десантируются с вертолетов. Значит, по источникам получается так, что приблизительно 80% это военнослужащие срочной службы, и 20% контрактники вот на этих учениях. Белоруссия, как они заявляют, предоставили 13 тысяч собственных войск. Сама армия Белоруссии небольших размеров, 65 тысяч человек всего лишь навсего. И там в основном сухопутные, конечно, войска, 4 бригады механизированных, 3 ВДВ спецназ. И, в общем, это не очень сильно в военном отношении государства. И понятно, у них всего 10 миллионов человек населения. Это не Польша. Но при этом они совокупно с Россией показали, что вот союзное государство, оно может развить такие военные усилия. Там же принимали участие подразделения некоторых по отдельным планам антитеррористическим. Там Индия прислала своих и так далее. То есть это, в общем, такие советские учения последнего времени, при Горбачеве шли, когда приглашались наблюдатели НАТО туда, все журналисты, международники, военные атташе и так далее. И вот приехали не только венгерские военные, но Пентагон прислал туда своих наблюдателей. Интересно, знаешь, что основные полигоны в Беларуси, где шли эти учения, это Печи. Это Борисов, километров приблизительно 60 от Минска, на запад, где была моя учебка, где я служил. Это польские казармы, это части старой польской армии довоенной. Вот какая историческая преемственность. Огромное количество полигонов, очень сильная, большущая по штату советская учебная дивизия. Именно там вот учеба, сказать, все шло. И во время войны там же в этих казармах была немецкая школа Абвера «Сатурн». Про это даже снят фильм. Так вот, в этой казарме я и служил, где немецкие диверсанты обучались. Ну, из советских граждан. Вот разбросанность всего этого видна на том хотя бы, что Путин собрался со своими ближайшими соратниками на полигоне в Мулино, Нижегородской области. Вот. Где Нижегородская область, где Беларусь. Можете себе представить дистанции. И интересно то, что все обратили на это внимание, что там не было начальника генерального штаба Герасимова, который в это время, как раз ему недавно исполнилось 70 лет, и до сих пор нет официального заявления Министерства обороны о том, что ему продлили срок службы. Это Царьград, да? Рассказывал, что вот Мордвичев якобы назначен первым заместителем начальника генерального штаба. Тогда вот он есть, а начальника-то генерального штаба нет. Ну, тут вот, когда стало понятно, что это такая, еще неопределенная ситуация, да, Министерство обороны решило, а генеральный штаб решил немножечко отыграть эту ситуацию обратно и сообщил, что а вот в последний день учений, или уже когда они закончились, Герасимов приехал на фронт, выслушал доклады командующих группировками, в общем, проверил, как там дела идут. Цель учений была защита от нападения, предположительно, НАТО. Да, со стороны Польши, Белоруссию и Калининградскую область. Показали ракеты «Искандер» в боевом положении в Белоруссии. Мы знаем, что «Искандер» передали белорусским военным. Там есть учебные центры, где они проходят это все. И потом появились сообщения, что создано специальное хранилище для ядерных боеприпасов на территории Беларуси. А если ядерные боеприпасы есть, то какие средства доставки-то? К чему они? К какому оружию?
Но не с самолета будут эти бомбы бросать, это вот 100%. Значит, вот те самые ракеты «Искандер», которые на вооружении Белоруссии в том числе стоят, и российские, к ним есть ядерная боевая часть в ядерном исполнении. Вот, строго говоря, самое простое предположение, что в этом хранилище боеприпасы ядерные, которые в том числе и для ракет «Искандер». Дальность 500 километров, знаем, это оперативно-тактическая ракета. Понятно. Уже угроза непосредственная, прям вот Польша. Ядерная. Но сказано, что в ходе учения отрабатывалось и развертывание комплекса «Орешник». Все это на бумаге, все это электронные пуски, так называемые, значит, когда в программном обеспечении. Секунду, ну комплекс «Орешник», он в том числе тоже имеет возможность переносить ядерный заряд, так что. Да только ядерный заряд. Ну, ты говоришь просто, но тем не менее. Нет, его еще нет. Он еще на территории Беларуси еще не засветился. Я вот в этом смысле. А «Искандер» уже давно там. Вот я только из этих соображений. Ну, в общем, ядерные учения. Такие да. В том числе с применением ядерного оружия. Это, так сказать, очень серьезно все. То есть дается понять, что если будет столкновение с НАТО, по каким-то причинам, у кого-то первого нерва не выдержит, там, или какая-нибудь провокация будет, случайность, ошибка, какая-нибудь бомба куда-то упадет не туда, какой-нибудь беспилотник залетит не туда. Что бы ни случилось, все равно планируются военные действия с использованием ядерного оружия. Со стороны России, я имею в виду. То есть конвенциональные войны, что вот мы воюем, но ядерное оружие мы не применяем. Касательно НАТО. Да, давай договоримся так. Вот мы воюем, вот, но касательно НАТО. Да, касательно. Не будет конвенциональной войны. То есть вы сразу должны понять, что мы планируем столкновение, если оно произойдет, с использованием тактического ядерного потому оружия. что неравные силы. Неравные силы, абсолютно точно. И ожидать от России, что она вот, значит, одну руку в карман засунет. Будет честным, как Индиана Джонс, который должен, по идее, был с мечом драться, но он же понимает, что зачем, если можно. Да, он взял и застрелил этого несчастного силача. Да, это именно такой посыл назад. Конечно, все учения – это штабные учения на карте. И в программном обеспечении, специально в военном программном обеспечении, где военный там нажимает галочки, ставит там кнопки и так далее. Все. Вот. Но, в общем, учебный пуск, он так и происходит. Электронный пуск называется. Вот, я думаю, это самая главная часть. Конечно, флот показал себя, там, как он умеет. Значит, что касается техники. Очень много замечаний о том, что замечена старая техника, устаревшая и так далее, так сказать, на этих учениях. Вообще в Беларуси старая техника тоже на вооружении. Вот каждому, кто об этом пишет и говорит, я могу ответить только одно. Посмотрите последние видео сражений России и Украины. На чем передвигаются украинские войны. Там главное средство передвижения по линии фронта – это вообще-то гражданские пикапы. Автомобили гражданские, никакие там устаревшая техника. Устаревшей техники навалом в российской армии на украинском фронте, навалом в украинской армии, Т-64 те самые. Поэтому это вообще не аргумент. Сейчас такая ситуация сложилась, что войска израсходовали огромную часть современного вооружения, и из хранилищ достаются все, что там было, старые все эти вещи и так далее. Это как раз нормально. Применение беспилотников было очень ограниченное учение, хотя Путин говорил, что план учений составлен на основании опыта, полученным на Украине. Не совсем так. Все-таки в основном отрабатывали такие стандартные, советские, еще, можно сказать, задачи, которые обычно на учениях войска, значит, исполняют, привязанные к, так скажем, к уставам, которые нам достались от прошлого, да, с использованием бронетехники и так далее. Все это. Вот. В общем, и задача этих учений была другая. Показать, что есть огромная мобилизационная часть. Показать, что есть еще целая армия не контрактников,
военнослужащих срочной службы, которые каждый год призываются 2 раза в год, и за последние 10 лет таких 1,5 миллиона. И вот она, база мобилизационная, откуда можно черпать, если уж случится что-то такое ужасное, да, тогда очень даже, так сказать, все готово. Вот эта вторая армия Путина, вот это самое наглядное то, что надо было продемонстрировать, что она есть. Еще в рамках этих учений в Мулино прошла выставка, да, такая закрытая, на которой представили какие-то новые последние технологии. Да, нам она интересна. Ну, все центральные каналы оттуда сделали сюжеты. Нам она интересна чем? Там было 4 отделения на этой выставке, 4 экспозиции. Но одна, понятная, она всегда на всех выставках одна. Это то, что на улице, то, что не влезает внутрь в помещение. Большие машины, там, так далее. Так называемая уличная линейка. Там, кстати говоря, были представлены машины, в том числе командно-штабные, довольно сложные конструкции, которые изготавливаются специалистами группировок войск, на месте, прямо там. Вот, в частности, там командно-штабная машина, созданная группировкой Днепр. Уж я не знаю, где там они, в Токмаке или еще где-то все делают. Но я хочу сказать, что очевидно, что мысль-то кипит буквально, конструкторская. Сами группировки войск для себя делают технику под свой опыт, под свои личные потребности, детализированные, да? Это говорит нам, что просто творчество-то на самом деле военное, оно как бы не останавливается постоянно. Это та часть, которая выпадает из поля зрения обычного наблюдателя. Вот. И, там, соответственно, все мобильные эти средства малой механизации, мобилизация, мотоциклы, баги, там вот все, что необходимо, что сейчас армия поставляет на фронт. Но 2 отдела, 2 экспозиции, большие отдельные, были полностью посвящены борьбе с дронами. То есть это центральная проблема, которая, так сказать, вот прям Путин зашел, его сразу за руку подвели, вот. И там все наработки, все возможные решения этой проблемы, это непосредственно связано, в первую очередь, конечно, с защитой рядового бойца на фронте, которого атакуют там эти дроны, да, что можно сделать? Там средства наблюдения, гладкоствольные ружья, из которых стреляют, там, какое ружье лучше, какое хуже, там, разные типы наполнения этих патронов дробью. Еще очень важные обстоятельства – это же постоянно непрекращающиеся атаки украинских беспилотников дальнего действия на российские нефтеперерабатывающие заводы и нефтебазы. Вот это вот задача номер 1, которую надо решить, а для этого огромные должны произойти изменения. Сейчас, кстати, появилось сообщение заместителя начальника Главного управления разведки Украины Скибицкого о том, что в России готовится, там он рассказал, сколько техники производится и так далее. Но он сообщил, что якобы, вот по данным украинской разведки, в России разрабатываются какие-то глобальные системы, так сказать, противодроновой защиты, которые должны быть протестированы в сентябре, в октябре, и уже там будут решать, какие из них взять на вооружение, то что разговор идет о защите там всей европейской части территории, то есть в глубине. Противодроновая оборона как ПВО страны, вот так скажем. Кстати говоря, предполагалось по заявлению Министерства обороны, что будет объявлено о создании нового рода войск беспилотных в 3-м квартале этого года. Сентябрь заканчивается, все, 3-й квартал истекает. Пока ничего не слышим. Значит, что-то там затыка может быть какая-то. Сроки перенеслись. Все, что связано с защитой от дронов, радиоэлектронная борьба, средства радиоэлектронной борьбы и так далее, очень большая, очень богатая экспозиция. Это огромные деньги. Я имею в виду в производстве, так далее. Если масштабировать на армию, то это прям вот много-много, приборов надо создавать. Все, что касается защиты от дронов. Это же ничего раньше никто этого не делал, а большие монстры, так сказать, я имею в виду огромные предприятия ВПК, они этим не занимаются для них. Значит, любой малый и средний бизнес видит в этом нишу для заработка в том числе.
И, значит, все зависит от того, как это организуется в единую систему тестирования, чтобы не было зоопарка, как это произошло на Украине, в частности. Да? То есть не должно быть многочисленных конкурирующих одновременно одинаково некачественных, не подходящих фронту приборов. Все должно, вот кто-то должен сказать, взять на себя ответственность, что вот это надо делать. Не лоббировать чьи-то интересы за деньги какого-то предприятия или завода, а исходя исключительно из интересов армии. Да, вот в Советском Союзе была такая понятие госприемка. Ну, жесточайшая, так сказать, система отсева. Очень зачастую она была избыточная, но тем не менее люди, которые в госприемке работали, в вооружении, они исходили не из интересов заводов все-таки, а побольше интересов вот самой армии непосредственно. Никто о деньгах разговор не шел. Я тебе принесу за это взятку, там, так далее. Все. Этого не было. Сейчас, конечно, все осложняется тем, что каждого подозревают в коррупции. Все это вот работа продолжается. И если Скибицкий прав, то в течение ближайших 2 месяцев мы должны увидеть какие-то результаты работы вот этой новой якобы системы противодроновой защиты. Ну вот, эта выставка, в частности, показывает, что ВПК активен как никогда, и в то же время и Россия, и Украина уже разрабатывают бюджет на следующий год. Вот, в частности, в Раду передан проект бюджета на 2026 год, а Дмитрий Медведев на днях сказал, что бюджет на следующий год будет военным. Да, да. Но мы вообще-то экономические вопросы не обсуждаем в наших выпусках обычно. Здесь я решил к этому обратиться, потому что когда бюджет слишком наглядно, прям сразу вот все видно, и это полезно знать. Это не событие на фронте, но это долгосрочное планирование. И все это отзовется потом в дальнейшем и в действиях войск. Ну, вот украинцы передали сейчас в Раду проект бюджета в свой парламент. И там расходы 4,8 триллиона гривен. Из них военные нужды 2,8 триллиона. Это ровно столько же, сколько доходов. Все доходы государства равны военным расходам. И дефицит бюджета при этом 18,4% ВВП, ну это огромный, очень большой дефицит, при том, что у них внешнее финансирование практически такое же, 2 триллиона 79 миллиардов. То есть, сколько доходов, сколько расходов и сколько внешнее финансирование от Европы, от США. Это одна цифра. Ну да, и вот одно и то же. То есть, практически все, что ты, на что ты можешь надеяться, это помощь союзников. Вот которая так началась. Да, да, сейчас администрация Трампа, она как раз санкционировала первую партию вооружений, которую оплатила Европа. То есть у Трампа-то как раз все получилось. Он заставил европейцев заплатить за оружие, которое он отправит на Украину. Там в основном средства ПВО, ракеты ПВО и так далее, зенитные. Ну, то, что украинцам нужно. Но при этом, при всем, сам платить ничего не собирается. Понимаешь, как вот в прошлый раз сказал, я вам ЧВК пришлю за деньги отдельные. То есть, ну, а в России бюджет расходы национальной обороны в 2025 году я перевел в гривны тоже 6,62 триллиона гривен. То есть у Украины военный бюджет 2,8 триллиона, а в России 6,62 триллиона. То есть почти в 3 раза больше. В гривнах, если, да? Вот. Считать. Ну, для простоты. Да какой уж простоты в гривнах-то считать. Нет, ну это же наглядно, сразу видно, можно сравнивать. Значит, это будет сейчас первый случай передачи, но вся Украина на 500 миллионов рублей Трамп пришлет оружие. Но Украина вся надеется, что вот-вот сейчас, значит, все это заработает и партия за партией пойдут. Посмотрим, как это будет. Значит, в России в основном все там, статьи бюджета все закрыты. Мы ничего не знаем. Ну вот, я предлагаю опять-таки обратиться к предположениям противника, потому что заместитель начальника Главного управления разведки
Украины Вадим Скибицкий опубликовал свои соображения о том, сколько Россия в этом к концу 2025 года произведет оружия. 57 истребителей и бомбардировщиков различных моделей, около 250 танков Т-90М, прорыв тех самых, более 1100 бронетранспортеров, 365 артиллерийских систем. Одну систему в год, 365 дней в году. Ну и отмечено развитие систем искусственного интеллекта и FPV-дронов. Я просто это перечислил через запятую, просто чтобы было понятно, как противник оценивает вероятные расходы России. Вот все, больше ничего. Одновременно мы знаем, что Китай отказался категорически присоединяться выполнять требования Трампа, и он будет военное и экономическое сотрудничество с Россией продолжать, будет закупать российскую нефть и так далее. То есть, это та часть тоже экономики, которая сверхважна для России здесь. То есть, в следующем году никакого эмбарго, который скажется на деньгах, вот со стороны Китая, не будет. Очень интересно прочитать замечания нашего зрителя. Те, кто служит по контракту в зоне СВО, много тратят на снаряжение, питание и так далее. Так что после этих затрат не так уж много и остается, имеется в виду от денежного содержания. Вот, это очень правильное замечание, потому что и в России, и на Украине есть огромные предложения коммерческие в интернете, на маркетплейсах, что боец может, или его родственники, которые хотят ему помочь, близкие люди, могут купить для него, и там и теплая одежда всех типов, крепкая обувь, там обвесы, броники, да, обвесы для АК-74, для АК-12. Вот напиши сейчас в интернете, у тебя вывалится куча предложений, понимаешь? Вот. Все, помимо этого, волонтеры доставляют на фронт закупленные, засобранные с народа деньги, радиоэлектронные приборы, то есть радиостанции, приборы радиоэлектронной борьбы, и, конечно же, какие-то специальные отдельные партии беспилотников и так далее. Черта лысого только нет. Я уже говорил, что и средства малой мобильности, в том числе мотоциклы, закупаются тоже волонтерами для фронта. Вот это вся гигантская буквально сфера закупок, сколько там десятков миллиардов рублей, я не знаю, никто не считал. И на Украине никто не считал. Вот если когда-нибудь после окончания специальной военной операции за эту очень тяжелую тему возьмутся экономисты, будет очень интересно посмотреть, сколько народ дал фронту на Украине, в России, помимо государства, помимо ВПК, помимо всего. У меня такое подозрение, что это прям существенная сумма. Очень настоящая. Это тоже экономика СВО. Я не верю, что такие работы квалифицированные появятся быстро. Потому что прямо они должны на очень кропотливом изучении мелких источников быть. Ну и возвращаемся к Ближнему Востоку. Как стало известно только буквально вчера или позавчера, Израиль представил Сирии свой мирный план, так называемый военный договор, который будет включать там какие-то демилитаризованные зоны. И по информации от источников в сирийском правительстве, этот мирный договор до конца года будет принят. То есть, я не знаю, вообще можно назвать это мирным договором-то? Да. Его так не называют. Но он построен по образцу Кэмп-Дэвидского договора между Египтом и Израилем. Похож, по крайней мере, как будет взять за образец, за основу. Принцип, который туда заложен. Вот, поэтому называют мирным договором. Потому что Кэмп-Дэвидский договор называется мирным договором. За него, по-моему, даже Нобелевскую премию мира дали. Что это такое? Это план межгосударственного договора. По нему Сирия по мере приближения от Дамаска к границе Израиля лишается права на использование тех или иных вооружений, содержание тех или иных войск на своей собственной территории. То есть, чем ближе к Израилю, тем меньше она имеет право что-то там содержать, какие-то войска, чтобы стояли, и виды вооружений.
От Дамаска и до Израиля бесполетная зона. То есть ты свои истребители не можешь там держать. Можешь себе представить, да? Нормально? Ты столицу противовоздушной обороны защитить не можешь. Тебе запрещается по этому договору. Кроме того, есть еще одна гора, Хермон, в Сирии, на которой стоят израильские военные, да, позиции их там. Вот по договору поэтому они вообще никогда не уйдут. Да, на территории Сирии будут стоять столько, сколько нам надо. Зенитные комплексы нельзя там размещать, я имею в виду, возле Дамаска. Вообще ничего. И это предложение сделано, как теперь мы узнаем, 3 недели назад. То есть, обрати внимание, только что отбомбились по Катару, израильская авиация, и летела, судя по всему, через Южную Сирию. То есть, для них очень-очень важно сохранить безопасный коридор пролета через Сирию для бомбежки Ирана в дальнейшем. Цель вот этой бесполетной зоны не просто обезопасить Израиль там, от мифических сирийских самолетов, а освободить себе дорогу для бомбежек Ирана. Вот это, такая дорога. Вот хотим, чтобы у нас была безопасность, потому что там необходимо, чтобы пролетали большие очень самолеты-заправщики. Не истребители, а вот эти большие заправщики. И их, конечно, надо безопасно, значит, сопроводить. Как это делать? А вот с помощью такого договора. И вот уже 3 недели, значит, сирийское демократическое правительство, состоящее из бывших террористов, значит, чешут затылки и вырабатывают какие-то свои встречные предложения. Это самый настоящий договор победителя. Слушай, а что с голландскими высотами? Там тоже израильские военные стоят. Голландские высоты не входят в этот договор. А почему? Вообще, это, ну, они же тоже... Там описано, что проблема голландских высот оставлена для будущих поколений. Нет, просто тогда вообще вопрос возникает, а что будет делать Израиль, если Сирия откажется от такого договора? Я бы даже по-другому сказал. А что Израиль-то в ответ предлагает? Вот. Ну, даже нет. Понятно? Нет, это интересно. Что Израиль предлагает в ответ? Вот Сирия такие уступки делает, отказывается от собственной защиты, отказывается от противовоздушной обороны, там вообще ничего не может. А Израиль-то что со своей стороны делает? А зачем ему что-то? А он как раз делает. А он ответит, а мы тогда выведем войска свои с территории Сирии. То есть... Вот где они зашли сейчас, там 20 километров от Дамаска они могут стоять. Совершенно спокойно сейчас. Вот, ну, хорошо, мы отведем свои войска. Я сначала зашел туда, потом говорю, хочешь, чтобы я ушел? Вот тебе договор, подписывай. Вот это право сильно, вот так это работает, понимаешь? Что бы мы ни говорили, но с правительством Асада это такое было бы невозможно. Это именно вот это вот лежачее правительство, которое ничего не может. Он только с ним так вот и можно разговаривать. Израиль пользуется моментом вовсю. Да, право сильного. Вот так заключается договор из позиции силы. Все говорят о том, что, значит, в российско-украинском конфликте может возникнуть такая ситуация. Чтобы она вот такая была, должна быть разгромлена полностью армия Украины. Потому что здесь вот как раз мы имеем вот такую ситуацию, когда Израиль пользуется плодами переворота государственного, когда слетело правительство Асада. Все. Ну, на этом у нас все. Спасибо, что посмотрели этот выпуск. Поставьте лайк этому видео, если не поставили. И подпишитесь, пожалуйста, на этот канал. Это очень важно для нас. Да, за оперативными комментариями, как всегда, милости просим нам в телеграм-канал. Спасибо всем, кто поддерживает нас на Бусти. И до следующей встречи. Она будет у нас юбилейная. Ну и я надеюсь, что вам было сегодня интересно. До свидания. До свидания.